Так, а теперь мы идем в эту шайтан-комнату. Охренеть, Северный полюс. Кто не понял, это холодос магазина «Светофор». Появились новые творожные десерты, но смущает то, что крышка вздутая. Я бы не стала брать. Рикотту тоже здесь не брала, но удивлена, что здесь она появилась. Что по колбасе и по сырам? Из всех, которые мы посмотрели здесь, по составу норм вот это. Цена у нее 212 рублей. Но честно, по своему опыту могу сказать, что в колбасе пишут неверный состав здесь. И вряд ли здесь то, что здесь написано на этикетке. Изо всех сыров, которые мы пробовали, больше всех нам понравился вот этот вот. Вот так он выглядит. Появился еще вот такой вяленый лещ, 105 рублей. Ну и капуста, это тоже норм, можно брать. Брали вот такое масло, не понравилось. Оно на вкус как маргарин. За остальное ничего не могу сказать. Ну и мороженое тут тоже можно брать. Завезли, кстати.